Так, вот сейчас Джордана в руку взял, бедненького, слабенького Джордана. Раз пробую его покормить. Пробую нагадувати его. Чи буду он есть днем он не ел ничего. А что сейчас за все надо? А ну-ка, хоть бы что-то. Как бы, если буду есть, то есть шансы выжить. Если не буду, значит, а ну-ка, Джордан, дорогой. Ну, ну кушай, солнышко, кушай что-то. Хе-хе-хе, <реку> Джордан. Джордан любимчик, хоть бы. Джордан любимчик, куча солнышко. Завтра на укол. Опять на работу, хоть в воскресенье, я ж у меня график такой, скажем так, свободный, но в первую очередь буду вытягивать, пока есть силы, пока есть шансы, хоть минимальные, хоть один процент буду вытягивать солнышко. Хоть он родился таким уже, честно говоря недоробом родился, ну маленький, слабенький, ему уже больше двух месяцев, ну что, куда он годится? Ему на вид, как два тижня, а не два месяца. Ну, как три тижні. даже месяца на, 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 вигляд ему, ему месяца. а ему уже больше двух месяцев. Буду вытягивать, даже день жизни, день жизни, если спасу, Протяну на день жизни, уже день жизни, это Кушай, солнышко, кушай, кушай, кушай. Кушай, кушай, Джордан. Вчера он ел хорошо, рычал, рычал. Лапой э, кому-то там из кошенят, они все ели. Ну, не все, но те, кто же едят сами, лапой кого-то ударил там. Сегодня вялененько. Ну, ну, вот сранку вообще не ел. Сейчас хоть трошки, хоть хоть лыское. Дай Боженька. Если спасу, оставлю себе. Уже никому не отдам. Будут жить тогда уже в районе нашем. Хоть это и совсем уже. И не очень-то и рай. Кушать жорданчик. Ладно, пока на паузу поставлю. Лыски, лыски. Ну хоть трошку лыски. Но есть шанс, есть шанс, все выживет. Был один процент, раз может два три процента. Вот и так. Так, ушел отсюда, пожалуйста, Антошка, пошли копать картошку, не подбирайся, Антошка, что Джордан сырую рыбку ел, что не траванулся, да не, ну что свежая, и меньше, его говорю, ели. Кушай, кушай, солнышко, кушай.